Не знаю, кто продал нам идею идеальности. Ты ожидаешь, что это будет с первого раза получаться что-то. Не знаю, наверное, не все такие, но я одна из. И мне это очень мешает в том, что сложно и страшно что-то начать. Потому что если у тебя вдруг что-то не получится, то ты будешь демотивирован, тебе не захочется с таким же желанием делать что-то новое. Наверное, нет в мире ни одного человека, который был бы совершенен в том, что он делает с первого раза. И когда ты что-то начинаешь, наверное, лучший способ облегчить себе задачу, по крайней мере морально, это взять и убрать внутреннего перфекциониста, этот вот синдром отличника, что все должно быть идеально, без сучка, без задоринки, потому что это действительно мешает вначале. Я не чувствую какого-то страха, записывая видео, потому что мне еще многому стоит научиться. У меня еще нет такого experience, такого опыта, чтобы быть уверенной в своем результате. Пока это скорее экспромт, чем запланированное видео. Но в любом случае очень интересно провести такой эксперимент.